Чайник из нержавеющей стали от турецкого производителя Эмсан, модель Арагон. Чайник из нержавеющей стали 18×10, подходит для всех видов плит, включая индукционную, моется в посудомоечной машине, имеет тройное дно, объем нижнего чайника 1,7 литров, нет внутренней сетки, сетка должна быть отдельная, объем нижнего чайника 0,8 литров, в комплекте идет крышка, которая подходит только для верхнего чайника. Итак, чайник, крышка довольно плотно закрывается, вот демонстрируем. Чайник вы можете приобрести на Grido.prom.ua, цена 205 гривен, в подарок вы получаете бесплатную доставку и пакет турецкого чая 100 граммовый от нас. Заказываем на Grido.prom.ua.